Я всех приветствую. Меня зовут Виктор, я гипнолог. Со мной сегодня слипер Татьяна и слипер Олег. Это специалист по хирургии. Сейчас мы поднимаемся наверх на площадку с наставником и куратором и будем задавать вопрос про вину. Вот человек, допустим, винит себя в чем-то. Вот эту тему мы сегодня постараемся раскрыть для вас. Хорошо, Татьяна, давай спросим тогда, вот вина на человеке. Что это такое и кто вообще придумал это вот как чувство вины? Ну, мы сейчас находимся напротив совета, и совет показывает для нашего понимания, душа, когда приходит в перевоплощение, она э, в физическом теле должно, как вот ребенок, радоваться жизнью. Когда приходит какая-то ситуация, вот маленький ребенок растет, и что-то случилось, вот ребенок разбил там чашку, вазу, неважно, вот показывают высшие, родитель начинает его, винить как действие. Мгм. Ну, обычное дело. Начинает, да, обвинять его, что он виноват, вот он разбил, он порвал. То есть именно как вот это навязывает понимание, как вина. Мгм. Мгм. А выше показывают, этого делать нельзя. То есть, получается, это человек сам придумал, как бы, да, чувство вины вот это. Да, то есть выше показывает, если это случилось, Мгм. просто показать, что, спокойно, то есть не ругать на него, Мгм. ребенка в этом, то есть не, наказывать его, как вот брать и, ну, то есть некоторые даже и бьют. Мгм. Мгм. То есть вот это, и вот этот как получается, что у ребенка идет как, Как комплекс это вот закрывается, да, развивается, да? Вот это чувство да, вины. да, Мгм. да, и страх идет. То Что есть его. он боится, да, что он его накажут, Мгм. Мгм. что он почувствует боль или крик. И вот этот вот страх, это, ну, вот выше нельзя делать, показывают с Мгм. ребенком. Хорошо, а давай спросим, вообще есть какие-то плюсы или минусы вот у этого понятия чувства вины? Минусы, плюсов нет. Одни минусы. Ага. Да, А что да. происходит вот с человеком, когда он живет вот с таким чувством вины там всю жизнь, и как вообще это проявляется у него в жизни? У него постоянно это в памяти. Мгм. Постоянно, как страх. Вот, как пример показывает взрослый человек, и он Мгм. помнит постоянно, как он разбил первую вазу. Мгм. Когда его очень сильно, ну, ругали, даже показывают выше, наказывали, били. То Мгм. есть вот это идет как, страх. То есть в какой-то ситуации, да, которая способствует вот этому, это он сразу это вспоминает и проявляется, да, у него? Да, это накладывается. Ну, допустим, да, он нечаянно там, даже Мгм. показывает взрослый человек, да, машину задел другого человека, да, и он, видит, что да, он виноват как бы, да, то есть, Мгм. но этот вопрос можно спокойно решить. Ну да. То есть как бы договориться, да, с другим человеком. Тот ремонт оплачивает, допустим, Мгм. тот спокойно тоже реагирует. То есть нету столкновения агрессии, то есть ненависти друг друга. И тот говорит, ты виноват там или это. Нет, эта ситуация произошла так, как она есть. То есть принятие ситуации спокойно нужно принимать, любую, Мгм. а не в агрессии. Хорошо. Тогда вот у меня такой вопрос. Коллегу, как специалисту по хирургии, можно вообще убрать вот это состояние вины? И если можно, то как это убирается? Да, состояние вины можно убрать. Убирается это также на телесное, да, то есть оно отражается в теле в виде страха, Мгм. в виде определенных сгустов энергетических. И это также дает возможность человеку раскрыть его как бы защиту для более сильного нападения или там загрязнения. Да? То есть вот это обязательно чувство вины, так Мгм. как оно его изнутри, он его постоянно увеличивает, он себя
бывает чувство вины более глубокие, да, то есть он постоянно думая об этом, Мгм. своими мыслями, он себя усугубляет вот свое же состояние, да, то есть очень сильно загрязняет как себя, так и окружающих вокруг себя. М. А вот про окружающих, кто там и кто с этим связан с человеком, как на них это тоже как-то распространяется? Да-да, это распространяется вообще полностью на всю его сферу жизни, также и на его близких людей. То есть они чувствуют вот это состояние его такое негативное, да, то есть заниженная вибрация очень сильно, то есть человек, Мгм. вот, то есть это как снежный ком, да, который нарастает с каждым днем, и он становится все тяжелее. То есть и вот этот груз тяжести, он и отталкивает вокруг себя людей, и особенно близких. Мгм. Плюс есть еще один момент. Те люди, которые были так или иначе сопричастны как-то с этим чувством вины, они тоже чувствуют вот эту тяжесть и понижение вибрации. То есть Мгм. вплоть до тех людей, которые ушли в другой план. Хотя они ничего ни в чем не виноваты, получается, правильно? Да, да, да. Даже если у них нету как прямой вины в этой Мгм. ситуации, но они себя посчитали виноватым, М. то это работает вот против него же, да. То есть он сам усугубляет полностью свою судьбу и жизнь. Мгм. Хорошо, ну вот человек, допустим, он винит сам себя, да. А какие последствия вообще, да, вот от этого действия для человека? Но последствия очень губительные, вплоть до сумасшедшего дома, то есть вплоть до суицида. То есть это уже вплоть до таких наклонностей суицидальных, то есть он не может избавиться от этого состояния, Мгм. пытается найти выход из этого, да, и вот он ищет, как в алкоголе, в каких-то определенных средствах, да, которые пытаются хоть как-то снять это Мгм. напряжение, Мгм. это состояние, заглушить эти мысли, эту боль. И вплоть до того, да, что ищут, как бы уйти на другой план. Мгм. Хорошо, а вот если человек живой, ну можно же как-то извиниться там перед ним, ну, сказать там: "Извини, я там поступил не так, вот неправильно, извини, прости". Да, это тоже работает. Это в Тоже. первую Мгм. очередь, да, это тоже работает. Это в первую очередь работает, то есть самопрощение, да, и как себя, так и человека, который Мгм. как-то связан в этой ситуации. Это в первую очередь нужно делать, то есть Ага, прощение как себя только и пришло вот это окружающих. чувство вины, да, значит, надо Да, да, попросить прощения и простить самому. да. Причем даже если человек, ну, не выходит на связь или еще как-то, да, то Мгм. есть можно просто обращаясь к нему, Мгм. попросить создателя прийти к нему, то есть там его помощников, там его наставника, ну то есть то, во что верит человек, да, то есть не важно вообще Мгм. Мгм. какое вероисповедание и так далее, то есть попросить высших, чтобы они помогли ему в этой ситуации и попросить прощения искренне, то есть это должно искренне Мгм. прийти. Хорошо, ну вот, а если, допустим, человек уже вот, ну, нет человека, помер там по какой-то причине, а другой человек винит вот в его смерти, допустим, себя винит. Как быть вот в такой ситуации? Это тоже очень сложная ситуация в плане того, что он не только усугубляет свою жизнь и жизнь вокруг Мгм. своих близких, да, но и этой души. То есть он таким образом этой энергией, да, она очень Мгм. тяжелая энергия. Он привязывает эту душу к Мгм. себе же, да, то есть он не позволяет ей уйти в тонкий план туда выше. То есть и это обычно называют, это непрекаянная душа такая, да, то есть она постоянно рядом с ним, М. она крутится, то есть приходит, она его мучает во снах, еще Мгм. по каким-то параметрам, да, то есть она постоянно у него в голове, то есть пытается как-то дать ему сигнал о том, чтобы он Отпустил. отпустил ее, да, то есть да, Мгм. да. Ну вот бывает такая ситуация, допустим, спасатели. Вот они часто там, люди там где-то спасают людей, люди там гибнут. Они часто, бывает, сами себя винят. Вот что он же спасатель, он что он там не смог, он там не успел или что-то еще такое. Он же спасатель. Как вот ему быть в такой ситуации? Нужно ли это винить себя?
Вообще, да, все профессии, которые так или иначе сопричастны вот с такими рискованными, да, то есть спасанием жизни людей там и так далее, то есть это они в первую очередь должны обращаться за помощью как к создателю, так и Мгм. уметь проводить вот эти, то есть как молитвы, да, прощение. Мгм. То есть большей части таких людей, они веруют в чудо. То есть и это часто происходит. Почему? Потому что настолько, ну, то есть неоднозначные ситуации, которые, ну, невообразимым образом как-то их спасают в самый последний момент и так далее. То есть они Мгм. в этот момент очень уверовывают. И, конечно же, они обязательно должны отпускать это чувство вины. То есть он, как человек, попытался сделать, помочь, спасти и так далее. Да? То есть все, что он смог, он сделал. Дальше как бы это уже есть то есть ситуации, когда не от него зависит, должен уйти этот человек или нет. Поэтому он ни в коем случае не должен держать на себе вину, и если даже он прочувствовал это, должен отпустить ее. И так же самое и душа, да, то есть он должен обязательно отпустить ее, то есть с миром, спокойно, то есть чтобы она выполнила свою миссию. Мгм. Вот так. Олег, а ты говорил, что вот когда человек начинает там винить себя из-за какого-то человека, которого уже нет, и приходит душа, вот из-за которой он винит себя к этому человеку, и как быть? Тогда вот, ну, здесь что делать надо? Но первое, что это его внутреннее прощение, плюс вот нам дали высший определенный инструмент в виде М. ключей, Мгм. который позволяет нам освобождать такие души. То есть те люди, которые так или иначе сопричастны к каким-то таким ситуациям, чувствам вины, ну, любым, которые, Мгм. или же просто вот человек слышит какие-то голоса, да, или у него, то есть какие-то звуки, передвижения какие-то. То есть в большей части это связано с душой, которая рядом с ним находится, и она непрекаянна. И вот нам М. дали такую возможность, как отпустить такую душу, чтобы она уже совершила переход по-настоящему, чтобы она не мучилась. То есть просто человек обращается, да, к тебе как к специалисту, у тебя есть вот этот соответствующий ключ, и с помощью него ты как бы происходит освобождение, да? Да, ну то есть это вообще это более комплексный подход, то есть мы не просто освобождаем душу, Мгм. мы ищем первопричину, да, то есть потом мы работаем с человеком на телесной, да, то есть терапии, на душевной терапии, то есть чтобы освободить его полностью от всех состояний, потому что человек в этот момент он на самом деле полностью, как сказать, закрыт от потока Создателя, он Мгм. полностью очернен, то есть в нем очень много уже темной энергии, которая очень сильно его, как сказать, усугубляет его жизнь и состояние в целом, да, то есть вплоть Мгм. до суицида, как мы говорили. Поэтому здесь нужно комплексно подходить к этой проблематики, как и человека очищать, как его душу, устранять его блоки на теле, да, которые так или иначе он сам погрузил, да, в те или иные Мгм. участки тела. И Мгм. плюс помочь этой душе освободиться, да, то есть открыть ей эту самую дверь, чтобы она уходила туда, куда она стремится. Мгм. Хорошо, что можно разрешить эту ситуацию. Татьяна, и к тебе вот еще вопрос. Допустим, ну вот случилось, да, у человека, допустим, он почувствовал себя виноватым, что он виноват там в какой-то ситуации, от него что-то там, ну, зависело, а он, ну, не смог там, ну, не получилось у него. Как быть вот человеку в такой ситуации? Что делать ему надо? Он просит высших, то есть неважно, какая вера, Мгм. и молится, и просит, Создателя о помощи, чтобы вот это состояние, Мгм. э, как, Как вот в виноват. понимании Чувство вины. виноват, это Мгм. да, потому что когда человек, начинает именно это ощущать на себе, Мгм. это состояние, как, вот все тело покрыто, как каменное становится у человека, да, вот такой мандраж какой-то, Мгм. вот такой, как страх идет вот вины, она, по всему телу вибрирует.
эта энергия, она очень мощная, тяжелая, как вот Олег сказал. Мгм. И это идет сбои не только как физического тела, но это внутри, и, соответственно, мысли, да, то есть вот именно на суицид подталкивает человека. То есть Мгм. вот Мгм. эти действия, да, то есть не хочу жить, я виноват, мне ничего не надо и так далее, и так далее. То есть, да, и именно вот получается, что человек усугубляет себя как человек, Мгм. берет эту ситуацию на себя, Мгм. не разбираясь в том, что виноват он или не виноват. Мгм. Ну хорошо, вот, а человек, вот, ну человек погиб там по какой-то причине. Нужно ли человеку другому вообще как бы это брать эту вину на себя? Может быть, он там ему нужно было просто уйти в тонкий план там в этой ситуации. Просто этот человек оказался как бы рядом вместе с этим. Но выше показывает такие вот ситуации любого характера, когда человека нет рядом, неважно, то ли это родные, то ли Мгм. это дети, то ли родители, то или еще кто-либо, знакомые, друзья, просто человек незнакомый, именно никто не имеет права брать на себя вот это понимание, как я виноват. Мгм. Никто. Это выше показывает, они решают. А, То есть быть этой душе мгм. здесь или Мгм. нет. То М. есть никогда ни с кем ничего не бывает случайного. Мгм. Неважно, то ли это ребенок маленький ушел в тонкий план, показывают, вот родился ребенок, да, и Мгм. он уходит через 2 дня, да, то есть это, значит, это только совет решает, А, сколько душе быть вот в теле, физическом теле, мгм. в перевоплощении. Понятно, понятно. А человек показывает, что решает он, да, жить ему или не жить. И вот эти вот, ну, как вот сейчас показывают высшие, даже вот такие профессии очень серьезные, то есть которые спасают, это те же и хирурги, врачи, неважно, то есть и так далее. И вот когда приходят люди, вот показывают сейчас именно пример, как Мгм. больница и приходит и начинает винить, то есть даже тех же хирургов, Врачей, которые да. вот, врачей, Мгм. да-да-да, вот эта энергия именно нахлёстывает негативная на хирурга, М. и он начинает себя винить, что да, может быть, что-то он не то сделал или не Мгм. доделал и так Мгм. далее. А выше говорят, этого нельзя делать человеку. Потому что со временем этот же хирург, да, он не сможет других спасать, то есть у него не будет энергии хватать, сил, Мгм. у него постоянно вот эта ассоциация, да, внутренняя, что он же мог как бы спасти, потому что там молодой парень или девушка была, ну, на операционном столе, да, Мгм. возраст молодой, Мгм. вот, и он мог спасти, а ничего не мог сделать. И вот этого момента надо, ну, то, что избегать выше показывают, а именно убирать молитвами. То есть, когда случилась такая ситуация, человек должен обратиться к Богу, Мгм. брать вот этот именно, просить, промолиться, вот, поставить свечку этой душе, Мгм. которая ушла в тонкий план, Мгм. вот, и попросить Создателя, да, мыслеформа, не обязательно там, это, неважно какая вера, чтобы помогли высшие поднять эту душу и чтобы она ушла к Богу. Когда люди будут полностью понимать и верить в высших, Мгм. неважно какая религия, люди будут относиться именно с любовью и с добротою к друг другу. То есть вот такие понимания, как страх любого характера Мгм. и вот это понимание, как вина, еще какие-то негативные понимания, их не будет вообще у человека. Мгм. Хорошо, тогда я на этом благодарю совет наставника-куратора. Я прощаюсь с Благодарю. вами. Смотрите другие наши ролики. Благодарю всех.